Так, ну что, я хочу продолжить про камин. Поставил я вентилятор, чтобы сюда дул, на трубке. Поставил я металл-рукав, привернул проволочкой, зафиксировал. Все. Ну, пока еще сейчас только включил, но уже горяченький становится. Ну, что я вам скажу? Все работает, ребята. Не слушайте никого. Вот эти две лампы. Подвал у меня, подвал. Сейчас я вам скажу. Так, сколько он у меня? Почти 70 квадратов. 70 квадратов. Вот. Короче, температура 25 градусов. И не опускается. Без него ноги мерзнут, сидишь в кабинете, он работает в своем. Вот. А я тут согреваюсь. Теплый воздух идет. Вот я вентилятор поставил, теплый воздух идет. Теплый. Он сейчас поработает, еще с вентилятором будем смотреть, как будет работать. Вон там вентилятор стоит. И трубки 20-ку взял. Вот 20-ка, она более-менее 20-ку взял. Вот, а теплоотдача у него больше. И все. Никого не слушайте, делайте, будет работать 100%. Вот направлено вот сюда, вот в эту сторону, самый горячий воздух. Идет с двух ламп сразу. Я ее сюда вот направил, в эту сторону. И вниз дует. Вот здесь теплый воздух идет, вот теплый где-то. Никого не слушайте, ребята. Делайте 12 вольт, 260 ватт. Ну, с вентиляторами пускай, ну, 300 ватт. Греет как киловатта полтора. 100%. Вот. И все. Вот что хотела сказать.